Но сейчас все ведут речь о тарифах. Это модно. Это тема. Оппозиция это тема. У нас, по-моему, не в оппозиции только партия власти. А все остальные, которые проповедуют те же принципы, ушли в оппозицию, потому что это выгодно. Однако, что такое оппозиция? Оппозиция к людям, оппозиция к персонале, оппозиция к желанию острому вытеснить одних с кресел и занятий. Это не то. Оппозиция должна быть конкретным. Порой нерадивым, а то и вредительским действием. Ну, несколько простых примеров: простых и понятных. О тарифах. Вот требования МВФ это повышение тарифов. А разве требования МВФ? Были заложены коррупционные составляющие этих тарифов? А разве требования МВФ были вопросы, связанные с тем, что надо создать огромное количество льгот, допустим, для любых теплогенерирующих компаний, курирующихся самыми разными серьезными людьми в высоких кабинетах или олигархическими группами. Не было и не может быть. Что такое коррупция в теплоэнергетике? А это ее полное отсутствие модернизации, а покрывать расходы только за счет тарифа. А что такое субсидия? 15% от дохода, да? А если 16-17, если в семье на 100 гривен больше, то она уже платежеспособна, то она уже в состоянии платить, мы дойдем до того, что у нас будут массовые неплатежи, у нас будет бытовая коррупция, которая уже есть, будут отматывать электроэнергию, будут не платить за газ. А по поводу газа олигархические кланы поделили облгазы. Кому они принадлежат, всем известно. Было нормальное постановление Кабинета министров об установке индивидуальных приборов учета в соответствии с инвестпрограммой, которая была заложена в тарифную составляющую цены на газ. Соответственно, 15, 16, 17 год. Весь 17 год должен был посвящен тому, чтобы приборы учета поставили у тем, у кого есть только прибор для приготовления пищи газовой. До этого отопительный прибор, водонагревающий прибор и так далее. Вдруг неожиданно меняется постановление и приводится в действие новое. Будем устанавливать подомовые счетчики на газ. Кто-то закрывает и не пользуется газом. Люди пенсионного возраста, у которых пенсия ниже разумного минимума. Кто-то его палит. Вот она вам социальная справедливость. В какое количество раз уменьшается количество устанавливаемых индивидуальных приборов учета? На уровне Николаевской громады мы, хотя и у нас нет таких юридических возможностей, запретили установку подомовых счетчиков. И городская власть не впустит облгаз устанавливать этот абсурдный, непонятно для чего существующий прибор. Только для одной цели посчитать свое потребление и получить за это деньги. Но к людям это никакого отношения не имеет. Также и любая модернизация теплогенерации. Например, все, что на сегодняшний день создает услугу под названием подача теплоносителя, должно быть в коммунальной собственности тех громад которые этим занимаются. Что мы видим на самом деле? Огромное количество теплогенерирующих компаний, которые курируются разными людьми из столицы, из других центров, серьезных офисов, и которые не передают коммунальную собственность, хотя 95-100% они обслуживают только жителей конкретной громады. Соответственно, и никакой модернизации. Но если можно все время повышать тариф, зачем модернизировать? Третье. Сейчас очень модная тема ⁇ это теплоэнергосбережение. Но она же самая коррупционная. Почему? Потому что до сих пор мы не увидели серьезной государственной программы, без которой на местах опять будет полная самодеятельность и популизм. Поэтому этим всем должно заниматься в первую очередь правительство. Там много, на мой взгляд, толковых грамотных, достигших в свое время больших успехов на своих предыдущих должностях людей, в том числе и премьер-министра, который опытнейший мэр, достигший очень хороших результатов в нашей стране. Но на сегодняшний день мы не видим самого главного. Мы не видим распространения этого опыта на всю страну жестким, регламентирующим, справедливым законодательством. Поэтому, к сожалению, рост социальной напряженности и кризис неплатежей могут привести к не очень хорошим последствиям. Фракция ⁇ Наш край ⁇ во всех местных советах инициировала во всех местных советах жесткое обращение. Они разные по сути своего содержания, но цель там одна. Жесткое обращение к кабинету министров с требованием остановить рост тарифов. Но не просто лозунгово, а с конкретикой. Применительно к привязке к местности каждого региона. Децентрализация предполагала, что основные все вещи идут на места. Какая может быть децентрализация, если тарифы на газ местная власть не устанавливает, тарифы на тепло, местная власть не устанавливает. У нас есть какой-то непонятный орган да, с очень длинной и сложной аббревиатурой НКРЭКУ которая можно вполне назвать на сегодняшний день национальной комиссией по постоянному повышению тарифов. И как не иначе. Этот орган вообще незаконный. Закон по сей день не принят. И результатом всего этого стало то, что местная власть может определить тариф, подметать улицу, убирать лестничную клетку и посчитать тариф на воду, но и это отобрали. Результатом стало то, что эта децентрализация является полной централизацией, а в централизации всегда побеждает какая-либо коррупционная составляющая, которая в виде каких-то отдельных людей сидят выше, чем люди живут в местных громадах. Поэтому следующим шагом после наших жестких заявлений, мы инициировали такое заявление в Николаеве, в Николаевской области, и в областном, и в городском совете, следующим шагом наши... Народные депутаты, которые являются нашими соратниками и потенциальными членами той фракции, о которой говорил наш уважаемый коллега, они будут заниматься тем, что профессионально, с расчетами, обоснованно будут ставить вопросы о тарифной политике в нашем государстве. Потому что тарифная политика в нашем государстве ⁇ это второй фронт.